А на Новый год коник и каждый дом ждет, когда придут коники. <ролосимый> Сейчас у нас лишь сохранилось конники, коляда и конники. А раньше были цыганы, Такая пара человек одевались в цыгану, в цыганах и имели э, как школу как надо. Раньше ходили Ах, медведи, бежали. одевались Ах, медведи, э, но это все уже вышло, а конники остались. раньше наше село называлось не Петрошивка, а Михорень. А потом уже при новой власти уже перешли на Петрошивку. Но у нас почти весь район, Герцаевский район, румыны. румыны. Все села румынские, потому что мы тут недалеко. Ну, 7 километров от границы. От границы. Румынская И мы граница, румыны, да. а живем в Украине. Угу. И должны уважать румыны, румынские эти обычаи, все это, но не должны забывать, что мы живем на Украине. И надо учить украинский язык, надо уважать украинские законы. Я это все научилась от моей мамы. Она держит все эти обычаи еще от ее мамы, бабушки. Хочу Давай, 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 давай. Давай, давай. давай, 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 давай. у нас и в нас, и в моих детях, и в внуках. Они любят эту одежду, этот обычай. И мы стараемся, чтобы им внушать эту любовь. Вперед. Оплякла помыта даже. То, что был одет, я вышивала сама. И на внучке, и на внуку. А конник мы уже все готовили. Начал дедушка, а закончили все. сверкай. Ну как, начали с, с маленьких предметов, чуть-чуть меньше, да, из досок. Потом он вырастает. Мы делаем другой конь побольше, Это потом с доски. да, из доски. Берем доску да, да. и рисуем. Рисуем шею Шея и голова. Тело. И нет, тело уже не выходит, только шея и голова. Потом что вот, надеваем это самое ленты все, все как бы, материал, черный сперва. материал а потом пришиваем до, до них все ленты вот так они не, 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 не важки, просто знаете мы делаем по возрасту по возрасту но чем больше ленток мы одеваем тем они тяжелее да, тяжелее потому что да. там ленты большие там вот эта тяжесть но во время танца чем больше ленток, тем больше красивее, потому что по входу танца, значит, эти да. ленты да, кружатся. Да, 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 да. Это очень давний но знаете как, при наших родителях не было такой музыки. Не, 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 не. А ну расскажи, какая музыка была тогда? Дудочка. Дудочка, дудочка. Такая дудочка. большая да. дудочка. с метра так Дудочка и барабанчик был и все. А сейчас уже музыка современная музыка. Одежда такая же самая, как и сейчас, но не такая уже современная, как, как сейчас. Тоже тем... вот костюмчики, да. вот это жакет. Жакет, да. Этот жакет для конников, но уже, знаете, каждый как старается его приготовить. Приготовлено. Это приготовила мама со мною, и знаешь, старается, чем красивее, тем смотрится лучше. Да, да. Чем... И кроме этого жакета, потому что в этом костюме румынском неудобно ходить. Грязь иногда, грязь иногда, вода. Но это считается форма для коника. Брюки, чоботы, вот жакет. И вот тут Эти колокольчики, колокольчики с одной сказали, это румынские, да. это При... тоже надо еще доставать в Румынии, это не у При нас белые сорочкой, да. вот-вот, жакет, галстук и... и кепка. Там, если вы заметили, там где конники, вот это конники, там есть и другие, там есть солдаты, сзади да и, и солдаты, без, конников. без конников, а это руководит один человек. Один человек. И этот человек должен еще уметь

Любим улякать Да. Да. Аути! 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 У нас село очень большое. Когда села маленькие, там лишь одна пара коней. Вот у нас село Байраки, есть другие села, но у нас село большое, и оно делилось на две части: коники с того конца села и коники с этого. От центра вверх наз... одни, коньки... одни кони, и от центра вниз другая пара. И вот они да. сейчас ходят по селу. Где-то до 12, до часу ночи. входить в каждый дом. Потому что праздник для всех. Конники. Новый год – конники. <music> Зимовые свята у нас Рождество и Новый год. Но к Новый год у нас попадает как раз Святой Василь. Сегодня у нас свят Ватцый Василь. На Рождество у нас поют колядки, все связаны с рождением нашего Иисуса Христа. Иисуса Христа. А Новый год уже ждем конников. Новый год. Кому, кто рад, что на один год стал старше? Вы давно коником ходите? Типа, с 31 числа. Вчера на просто як почав. Так, То, аж до вечора сходить нас. Ну це важко ходити, з тобою? Ну нас міняємося. А, <рес> а розкажіть, як ви міняєтесь? Так, allora, міняємося, <рес> як, у як у я. Що раз паше? Тут паше. Ти між собою домовляєш? Ай, паше. А в кодекс? 20 кг. Аж вони зараз мокрі, бо всі більше. Ну така непогода, грязюка, вас це не зупиняє. Ні. Потому что если каждый день по строчку рассказываешь, они больше и быстрее воспринимают все это хорошее, все красивое. И это уже пошло от еще прабабушкой моей, потом бабушка, мама. И знаете, все так, как ниточка уже держится, все вот это. У нас в семье тоже давно держались эти обычаи, но со временем, знаете, исчезает. А уже пару лет уже с помощью людей, они уже поняли, что это обычай и эта форма очень красивая для нас. Это как раз для нашей национальности, для румынов. И вот уже пошло и пошло. любить вот это. Это надо любить, потому что даже иногда готовишь кушать хозяйка, э, еда красиво смотрится в тарелке, красиво все это, но если, если она не готовишь с любовью, если с любовью, с душой, да. она невкусная. Надо с душой, надо все обложить. Вот так и наш обычай. Надо все ложить и ленточки надо и готовишь и Старайся душою, надо чувствовать душою.